Вечером 30 числа группа ЛСП опубликовала пост, где сообщила то, что умер солист группы Рома англичанин. Это на самом деле не очень хорошо, потому что ну, как бы человек только добивается чего-то и тут же умирает. И это очень плохо и очень грустно. Сначала я думал то, что это все хайп и фейк, чтобы подняться, но на самом деле нет. Куча издательств и рэперов подтвердила эту информацию, и это реально не хайп, это реально смерть чувака. Если честно, я не очень слушал группу ЛСП. Точнее, вообще практически ее не слушал, но все же мне жалко таких людей, которые чего-то добиваются и умирают. Прямо сейчас я переслушал некоторые альбомы LSP, и в принципе треки-то неплохие, но теперь нету солиста, и я не знаю, кем он был вообще в группе. Либо он пел, либо он был битмейкером. Это я не знаю, извините. Я знаю то, что ему было 29 лет, и возможно, не знаю, может это фейк, он умер от того, что очень много пил, и у него не выдержало сердце, но это не точная информация, но все же умереть 29 лет, это очень ужасно. Вечная память тебе, пусть тебе земля будет пухом, всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Все твои секреты видно в объективе, сколько они стоят. Мальборо Мартини, рисуешь мне сюжеты, но ведь мы не в фильме, я знаю тебе цену.